Здравствуйте, у нас в гостях сегодня юрист, адвокат родственников экипажа подводной лодки Курск и автор книги «Она утонула» Борис Кузнецов. Здравствуйте. Здравствуйте, Вадим. Здравствуйте, зрители, слушатели. 25 лет назад произошла катастрофа на подводной лодке «Курск». Вы написали книгу «Борис Кузнецов. Она утонула». Эта книга у меня сейчас в руках. И там написано в подзаголовке «Правда о Курске, которую скрывают Путин и Устинов». Мало уже кто помнит, кто такой Устинов, а Путин все еще находится у власти в Российской Федерации. Сколько еще тайн о гибели подводной лодки «Курск» не раскрыты? Неизвестно. Для меня нераскрытых тайн практически нет. Есть кое-какие технические детали, которые сейчас уже установить невозможно. Поэтому скрывают тайны Устинов, который в то время был генеральным прокурором Российской Федерации. Ну и Путин тоже вместе с ним. Что скрывает Путин до сих пор по поводу Курска? Во-первых, скрывают некоторые обстоятельства, связанные с гибелью Курска, а именно период его проектирования, его строительства, где были допущены грубые просчеты, его передача флоту, в частности, проведение государственных испытаний, скрывает то, что руководство ВМФ, Владимир Кураедов, который тогда был главкомом ВМФ, и командующий Северным флотом Попов изменили характер проведения этих учений. Дальше скрывают то обстоятельство, что подводники в 9-м отсеке жили более 2 суток. И что вероятность их спасти была. Не факт, что она бы произошла, но если бы своевременно дали доступ англичанам и голландцам и норвежцам, то можно было бы спасти хотя бы вот этих 23 человека. Грубые нарушения, связанные с проведением, подготовкой корабля и экипажа к этим учениям. В частности, речь идет о том, что никто из членов экипажа никогда этой перекисно-водородной торпеды, которая являлась первопричиной гибели корабля и экипажа, никогда ей не стрелял, даже на государственных испытаниях. Они не проходили обучение пользования этой торпедой. А все документы, которые есть в материалах дела, они поддельные. Они появились после того, как после 12 августа 2000 года. Такие обстоятельства скрывает и Путин, и Устинов. Вадим, я, знаете, с чего хотел бы начать еще? У меня были трудности с тем, чтобы участвовать в этом деле. Трудности были следующие. Ко мне обратился капитан первого ранга Курдин, Игорь Курдин. Это председатель клуба моряков-подводников Санкт-Петербурга. И сказал, что это было в начале 2002 года, когда расследование подходило к концу, что члены семей некоторые ищут адвоката для участия в этом деле. Когда я дома об этом объявил, что я еду на встречу с членами семей, то тогдашняя моя жена, Надежда Черная, стала категорически возражать, чтобы я участвовал в этом деле. Во-первых, это дело, сами понимаете, что оно совершенно бесплатное.
А самое главное, что она увидела для меня опасность участия в этом деле. Мой тогдашний, ну, в приятельских отношениях мы были в то время, Леонид Слуцкий, тоже начал меня отговаривать, чтобы я участвовал в этом деле. Это депутат из ЛДПР сейчас, который, да? Да, да, Тот самый да, да, Слуцкий. да, тот самый Слуцкий. И ну, я сказал, что, ребят, я поеду, съезжу в Питер, встречусь с членами семьи, а потом будем решать, брать дело или не брать. Я приехал, это был февраль 2002 года. Встреча была в помещении филиала музея, военно-морского музея в Санкт-Петербурге. Это подводная лодка Д-2 в гавани установлена. Там еще подсобные помещения были. Вот там мы встретились. И что меня подвигло к тому, чтобы я, безусловно, взял представительство интересов, это их глаза. То есть настолько много надежд у них было в этих глазах. Настолько они хотели знать правду, что бы там произошло. Притом с учетом того, что начиная с момента гибели Курска, их буквально обманывали об обстоятельствах. Например, там были такие вещи, что якобы на Курск подается чуть ли не кофе, воздух. И, ну, в общем, короче, врали им. Об этом очень хорошо Доренко сказал по Первому каналу. В этот день, когда я вернулся из Питера в Москву, я проспал сутки. И когда меня начинали отговаривать от участия в этом деле, у меня перед глазами были лица членов семьи. И я для себя решил, я понимал, что есть, конечно, риск, но я тогда еще не знал, что я что-нибудь обнаружил в этом деле. Я еще не приступил к ознакомлению с материалами дела. И я приступил в середине 2002 года, летом. Притом мне скопировали все тома уголовного дела, мои помощники. Я регулярно встречался с членами семьи, сообщал им о ходе ознакомления с материалами дела, рассказывал про те проблемы, с которыми я столкнулся. И еще меня отговаривал от участия, вернее, даже не от участия. Он не возражал, чтобы я участвовал. Это бывший главный военный прокурор Савенков, Александр Савенков. Он ждал от меня положительного результата, чтобы я полностью согласился с выводами главной военной прокуратуры. По основному вопросу, связанному с обстоятельствами гибели Курска, у меня противоречий с главной военной прокуратурой не было. Было два момента, даже я скажу 3 момента, наверное. Это первое, время гибели 23 моряков, которые оставались живы в 9-м отсеке. Это подготовка корабля и экипажа к выходу в море и ответственность тех людей, которые допустили халатность, которым было вообще наплевать, которые пытались на этих учениях заработать себе очередные звания, очередные награды. Я имею в виду руководство ВМФ и руководство Северного флота. Ну и в 2002 году, в декабре месяце, появилась моя жалоба на решение
о прекращении уголовного дела. Решение не привлекать никого из военных, не из главного штаба ВМФ, не из руководства Северного флота. Это было политическое решение Путина. Оно было принято в начале 2002 года, когда Устинов докладывал Путину о результатах расследования. Надо сказать, что вообще следствие велось достаточно объективно. Если сейчас прочитать постановление о прекращении уголовного дела, то там указаны почти все недостатки, которые имели место и привели к гибели Курска. За исключением вот этих двух моментов, о которых я сказал. Сколько времени жили подводники в 9-м отсеке, и есть ли виноваты из числа руководства ВМФ и Северного флота. Надо сказать, что я на встрече с главным военным прокурором, я ему вот эти моменты все высказывал. Они пытались меня купить, чтобы я это не указал в своей окончательной жалобе. Но каждый раз, когда заходил разговор на эту тему, у меня всегда всплывали лица членов семей. И я никак не мог через себя, через них переступить. И я сказал, что я согласен с тем, что вы мне предлагаете, чтобы я взял на обслуживание полностью весь военно-морской флот, включая боевые корабли и суда, но только тогда, когда я закончу с Курском. Вот и до сих пор, как только возникает у меня вопросы, в последнее время после выхода этой книжки я практически Курском не занимаюсь, за исключением тогда, когда ко мне обращаются журналисты, я даю интервью, и каждый раз я испытываю те же ощущения, которые у меня были в 2002 году. Про 9-й отсек и про тех 23 подводников, которые там были. Что известно и откуда информация о том, что они прожили около 2 суток? Откуда вы эту информацию получили? Надо сказать, что 12 августа в 11:28 по московскому времени сейсмологи на Аляске, в Норвегии, в России зафиксировали сейсмическое событие. Оно определялось как примерно 4,2 балла. То есть это достаточно серьезное. Ну, если это землетрясение, то это достаточно серьезное, оно ощущается. Притом Петр Великий, это атомный ракетный крейсер, который находился на расстоянии примерно 35 миль от места гибели Курска. Там была очень мощная волна. То есть его тряхнуло так, что некоторые матросы или офицеры, они попадали буквально с трапа. И когда командующий Северным флотом Попов находился на мостике Петра Великого, он спросил, что у вас тут происходит. Ну, ему сказали, что вот мы включили там какую-то антенну. На самом деле гидроакустик Петра Великого, Андрей Лавренюк, старший лейтенант, он зафиксировал этот взрыв. Он его запеленговал. Это 96 градусов от того места, где в то время находился Петр Великий. И если бы он доложил об этом руководству на мостик и командиру корабля Петра Великого, Владимиру Касатонову, если бы они развернули карту
то как раз пелинг, этот 96 градусов, приходился на то место, куда должен был по плану учений входить Курск. Но на это не обратили внимания. И командующий Северным флотом, и его начальник штаба Михаил Моцик. А Попов вообще улетел в час дня и после этого встретился с журналистами и сообщил им, что учения прошли нормально. Так вот, когда объявили корабль Курск аварийным, это было в 23:30, то есть спустя 12 часов после взрыва, вспомнили, что там Лавренюк что-то говорил про какие-то взрывы. Они его вытащили на командный пункт корабля и положили перед ним карту. Эту карту расстелили, он показал пелинг. И после того, как Курск объявили аварийным, Петр Великий пошел по тому маршруту, вот по прокладке этого пелинга. И 13 августа в 2 часа 22 минуты они услышали стуки. Очевидно, что это стуки были подводные. Тогда не факт, что это стучали люди. Тогда этот факт установлен не был, он был установлен позднее. Но они прошли по этому пелингу и обнаружили лежащий на дне Курск. Стуки, которые впоследствии при расследовании уголовного дела, они были записаны на некоторых кораблях и судах, в том числе на том же Петре Великом. Значит, проводили фоноскописты исследования этих стуков. И они пришли к категорическому выводу, что это не механические стуки, что это стучали люди, что стучали они металлическим предметом по межотсечной переборке подводной лодки. И что стук был из подводной лодки, поскольку фоном этих стуков было шипение воздуха и вода шумела. То есть никаких посторонних стуков, которые присущи для любого корабля или судна, находящегося в дрейфе или стоящего на якоре, не было. И эти стуки продолжались до второй половины дня 14 числа. 15 числа председатель Государственной комиссии Илья Клебанов, он тогда был первым вице-премьером, сказал, что вот теперь стуков больше нет, стуки закончились. В дальнейшем и сейчас многие из тех людей, которые, в общем, можно считать виновными в гибели Курска, продолжают утверждать, что это были механические стуки. На самом деле, я говорю, что есть очень грамотная фоноскопическая экспертиза в материалах уголовного дела. Она у меня есть в копии, она у меня в книге описана детально. Но поскольку Путин принял политическое решение никого не привлекать к уголовной ответственности, то для того, чтобы убрать виновных из материалов уголовного дела, нужно было признать, что они не участвовали в бездарно проведенной спасательной операции, что подводники в 9-м отсеке погибли до признания Курска аварийным, до начала поисково-спасательной операции, и были привлечены 2 так называемых эксперта. Один судебно-медицинский эксперт по фамилии Калкутин.
который первоначально участвовал в вскрытии тех подводников, которые достали первоначально, и потом, когда достали из лодки, когда ее поместили в док. И его первое заключение было, что невозможно время гибели их установить. Он провел повторную экспертизу. И в этой экспертизе он написал, что подводники жили не более 8 часов. То есть, таким образом, с бездарно проведенной спасательной операцией и с моментом гибели людей следствие пришло к выводу, что не было причинной связи. Это грубейшая ошибка следствия. Второй эксперт, которого привлекли, это был заместитель главного штурмана ВМФ, он тогда был капитан первого ранга, Сергей Козлов, который проводил так называемую навигационную экспертизу. И он сделал выводы, что 85% стуков исходили не из Курска, а из подводной части надводных кораблей, включая сигналы СОС. Ну, во-первых, это с точки зрения нормального, разумного человека, кто будет стучать, подавать сигналы СОС, если судно или корабль находится в полной безопасности и тем более такие стуки издавать. При проведении им экспертизы Козлова были допущены грубейшие нарушения закона об экспертной деятельности. Он, например, не приводит данных гидроакустических и навигационных журналов, которые он использовал при этом. У меня в книге есть детальный разбор этой экспертизы тоже. Ну вот, поэтому я пришел к выводу, что подводники в 9-м отсеке жили более 2 суток. Ну, вот у вас в книге на странице 171 есть такой факт описан. Процитирую. Факт возникновения пожара в 9-м отсеке, помимо всего прочего, подтвержден пожарно-технической экспертизой отдела экспертиз пожаров и взрывов Центра судебных экспертиз при Министерстве юстиции. Причина возгорания известна. Попадание масла на пластины для регенерации воздуха Б или В-64. Что вообще происходило в 9-м отсеке, где оставались живые подводники, и что вот этот пожар, это стал такой финальной точкой их жизни? Да, дело в том, что если вы посмотрите записку Колесникова, то она как бы состоит из 2 частей. Первая – это список 23 подводников, которые находились в 9-м отсеке. Написано абсолютно ровным почерком, почти каллиграфический почерк. Вторая часть записки начинается словами: «Здесь темно, но писать попробую». Ну, где-то вот такие слова, там я дословно не помню. Поэтому какое-то время в 9-м отсеке был свет, потом свет потух. В 9-й отсек начала медленно поступать вода. Вода по коммуникациям связана, там воздушные коммуникации по всей лодке пролегали. Вода начала поступать в 9-й отсек, и совершенно очевидно, что вторая часть записки написана гораздо позднее. Если первая часть записки датирована 15-15, то есть это очевидно, что она была написана 12 числа, то вторая часть записки, и, кстати, записка капитана лейтенанта Саделенко, очень информативная записка, она написана гораздо позднее, когда света в 9-м отсеке уже не было. Но воздух в 9-м отсеке оставался. Кроме того, там стоял регенерационный аппарат, который позволял подключаться к нему и через него дышать.
То есть сгорал углекислый газ и поступал кислород. Для этого на подводных лодках есть так называемые пластины для регенерации воздуха. Их загружают в этот аппарат, и на лодке, когда вот ее подняли, когда 9-й отсек обследовали, были обнаружены использованные вот эти пластины для регенерации воздуха и еще не использованы. Дело в том, что специфика этих пластин состоит в том, что там порошкообразный калий. А это очень взрывоопасное вещество, которое при соединении с водой или с маслом, или вообще с любым загрязнением дает пожар. Так вот, в 9-м отсеке, видимо, на одну из пластин попал либо вода, либо масло, и произошло локальное возгорание в 9-м отсеке. И что установил правильно судебно-медицинский эксперт, что смерть всех 23 подводников в 9-м отсеке наступила практически одновременно от отравления угарным газом. Кто отдал приказ не обращаться за помощью, в том числе к норвежским спасательным судам, которые были неподалеку? Кто принял вот это окончательное решение? Этот приказ, без сомнения, отдал Путин. Но я так, по-честному, если говорить, то его особенно в этом винить нельзя. Потому что и главком ВМФ, и адмиралы убедили Путина в том, что у них есть все возможности, все средства спасения. На самом деле, хотя средства такие были, но они находились в таком состоянии. Кроме того, Курск имел конструктивный недостаток. Люк 9-го отсека и кремольера – это такая не кремольера, а комикс-площадка, которая окружает вход в люк. Она была заглублена примерно там на 7 сантиметров. Кто виновен в этом заглублении, я сейчас сказать не могу. То ли это конструктивный недостаток, то ли это строители подводной лодки. И получилось так, что вся лодка покрыта резиновыми пластинами для того, чтобы противостоять гидроакустике противника. И заглубление этого комикс-площадки люка 9-го отсека произошел, значит, аппараты, которые, по идее, должны были садиться на эту комикс-площадку, присасываться, не могли присосаться, поскольку они садились на вот это резиновое покрытие, поскольку комикс-площадка и люк был утоплен. Но дело в том, что вот эти все вещи спасения экипажа, они должны были проходить при государственных испытаниях и потом при учениях. Но этого ничего не было. Ни разу не было попыток пристыковать спасательные аппараты, которые были, к Курску. Это было спасательное судно «Михаил Рудницкий», на которое делали ставку? Да, это был Михаил Рудницкий, на котором находились аппараты АС-32 и АС-34. Притом, что любопытно, что по плану учений в ордере кораблей должны были находиться спасательные суда. Короче, одно спасательное судно – это Михаил Рудницкий. А капитан Михаила Рудницкого даже не знал о том, что проводится учение. И на момент гибели Курска Михаил Рудницкий стоял в гавани, стоял у причала и был не готов к выходу в море. Потом, когда он вышел в море, он еще и заблудился. И он прибыл на место гибели Курска
только в 11 часов 13 августа. Но тогда еще моряки были живы. Абсолютно точно были живы. Абсолютно точно в это время. Я не могу сказать вот 14 числа, то есть на следующий день, были ли они живы в 11 часов или в 17 часов, но то, что стуки были 14 числа, это совершенно точно. Потому что это стуки слышали целиком весь экипаж, а там, по-моему, человек 600 Петра Великого. То есть эти стуки транслировались по громкой трансляции корабля. Откуда появилась версия или не версия, такой вброс об американских подводных лодках, о том, что причиной гибели Курска стало столкновение с американской подводной лодкой? Ну, когда можно было признать виновных командование Северного флота, то они стали искать вариант, на кого бы спихнуть гибель Курска. Первоначально, вот когда я работал в розыске, выходишь на место происшествия, там, где труп обнаружен, там сразу же возникает масса версий. То есть это самоубийство или это убийство, какой характер телесных повреждений, пропало что-нибудь из квартиры или не пропало. Ну, в общем, короче, масса версий. Значит, так и здесь. Когда только 13-го утром подводный аппарат 29-й бригады подводных лодок Северного флота, это разведывательный аппарат, диверсионный аппарат, вот тот, который называли лошариком, помните, да? Да. Вот. Такой же аппарат или тот же самый аппарат, он обследовал носовую часть лодки, увидел, что носовая часть лодки полностью разрушена. И тогда тот же самый Попов, да, версия такая появлялась, что может быть столкновение. Но дело в том, что подводные лодки находились на расстоянии примерно 130 миль от места гибели Курска. Район проведения учений, о районе проведения учений, все корабли и суда были оповещены заранее. Район был ограничен. Появиться там ни одна иностранная подводная лодка не могла. Кроме того, наряду с тем, чтобы Курск произвел учебную стрельбу по ордеру кораблей, там планировалось еще проведение противолодочной обороны. То есть, как могла оказаться иностранная подводная лодка, натовская подводная лодка в районе, где несколько десятков кораблей, которые предназначены для поиска и уничтожения подводных лодок. И вот эта версия до сих пор гуляет. По этой версии снят фильм «Подводная лодка в мутной воде». Французы ее снимали. Но совершенно очевидно, у меня, кстати говоря, в книге разбор этого фильма, покадровый практически, что это французов просто купили. Этот фильм оплачен. Я не знаю, кто за него платил, ФСБ или Министерство обороны, или Кремль. Но совершенно очевидно, что это заказной фильм. Так вот, представьте себе на секундочку, что Курск сталкивается с иностранной подводной лодкой. Там было две американских лодки – «Мемфис» и «Толедо». У Курска водоизмещение 23 тысячи тонн. У «Толедо» и у «Мемфиса» порядка 7 тысяч тонн. И вот представьте столкновение
двух таких разных по размерам, по водоизмещению кораблей. Это то же самое, что если бы какая-нибудь тяжелая машина, какой-нибудь КРАС столкнулся с велосипедистом. То есть там даже на Курске посуда бы не побилась на камбузе. Кроме того, произошел второй взрыв, который сильнее, чем первый, примерно в 100 раз. По-разному говорят, в 80 раз, в 100 раз. Ну, неважно, это 4,2 балла. Если бы иностранная подводная лодка, в том числе американская, находилась бы в этом районе, то она бы погибла раньше, чем погиб Курск. Поскольку потопляемость Курска порядка 32%, а потопляемость вот этих кораблей, подводных лодок американских, 10%. И тут проблема в том, что у них на этих лодках нет разделения на отсеки. У них одно единое пространство в прочном корпусе. А у Курска 10 отсеков. 9 и один там технический отсек. И попадание двух, даже 3 торпед к гибели Курска не привело бы. Вот там все время ссылаются на отверстие, которое есть в правом борту. Но это технологическое отверстие. Его вырезали тогда, когда Курск готовили к подъему. Это очевидно и по форме этого отверстия, и по его размерам. И самое главное, что вырезан легкий корпус. А если бы это был взрыв торпеды, то пострадал бы и прочный корпус. А прочный корпус остался невредим. Именно в этом месте. Четверть века прошло с момента гибели подводной лодки «Курск». Какие уроки извлечены и не извлечены из этой трагедии? Извлеченных уроков из этой трагедии я не знаю. Я вижу 3 главных проблемы. И это связано с той ситуацией, которая сегодня находится в России, и это связано с войной, которую Россия ведет, преступная война, которую она ведет в Украине. Это первое. Это отношение к жизни людей. Когда отказывались принимать иностранную помощь, то в первую очередь вылезало, что лодка секретная, что там могут быть секреты. А секреты – это такая вещь, которая очень быстро устаревает. А люди остаются живыми. И то, что происходило с экипажем Курска, сродни с теми мясными штурмами, которые сегодня проводит Россия в Украине. Это первый момент. Второй момент – это вранье. Это то, что было с Курском, и то, что продолжается сегодня. И, наконец, последнее. Тогда было принято решение о необходимости строительства и обеспечения всего военно-морского флота спасательными судами. Надо сказать, что был построен единственно. Построено-то много, но это все спасательные катера, спасательные буксиры, а серьезное спасательное судно – это Игорь Белоусов на Тихоокеанском флоте, который предназначен для спасения экипажей подводных лодок на глубине ниже 60 метров. Михаил Рудницкий, вероятно, я за этим не следил, вероятно, его модернизировали каким-то образом,
Видимо, вот эти спасательные аппараты тоже привели в нормальное состояние. Но на Черноморском флоте полноценного спасательного судна нет до сих пор. Что любопытно, что до сих пор среди спасательных судов значится, по-моему, Волхов название. Он был спущен на воду и включен в состав Черноморского флота в 1913 году. То есть ему больше 100 лет. Да, 100, да. сколько ему? 112 лет. Ну вот. Так что я не следил за ситуацией, связанной с наличием водолазных колоколов, простейшее устройство, которое позволяет опускаться на большие глубины водолазом. Я за этим, честно говоря, не следил с 2013 года. Но у меня такое ощущение, что вот эта программа строительства спасательных судов, она провалена, как мне кажется.